XIX век. Новая страница в истории Северной Осетии. О том, как по-разному в обществе ждали присоединения Осетии к России и о грядущих переменах. Эти темы стали ключевыми в картине Мурата Джусоева «Рудник». Кто-то полагал, что с изменениями придет благо, а кто-то боялся, что это конец. В фильме переплетены разные сюжетные линии. Здесь и отношения старшего и младшего поколений, и межклановые распри внутри осетинского общества. Здесь сталкиваются интересы, в том числе и религиозные. Скрытый смысл заложен и в названии фильма «Рудник». Символ чего-то необработанного, неоформленного, как душа человека, которая должна переродиться и двигаться к свету. Режиссер сравнивает главных героев с рудой. Несмотря на то, что мы постоянно почти болели из-за климатических условий, никто особо не жаловался. Все работали с энтузиазмом в каком-то таком энергетическом порыве, в плане актеров, в плане операторства. Было легко. Ну, было сложности, были с антуражем, потому что у нас мало чего осталось. Той эпохи, я имею в виду строения какие-то, и даже то, что осталось, там надо было постоянно избегать каких-то современных коммуникаций, проводов, крыш и так далее. И вот в этом плане было тяжело. Роли в фильме сыграли актеры осетинского и русского театра в Северной Осетии и Кабардино-Балкарского театра. Фильм рождался в жестких условиях. Съемки проходили в горах, на высоте, где мешал ветер, холод, дождь. Для такой работы нужен был настоящий профессионал. Мурат Джусоев еще со студенческой скамьи знаком с Александром Ботиновым. Поэтому с выбором оператора-постановщика долго не раздумывал. Старый друг сразу согласился помочь. Работать было технологически сложно, но по-человечески и духовно приятно, если коротко. Сложно технологически, потому что, во-первых, упоминал уже режиссер и продюсер, что это было малобюджетное кино, и обеспечить той техникой, которой бы я хотел работать на этом проекте, не получилось. Пришлось выкручиваться, минимум средств операторских, обходиться без многого, что было желаемо. Но вот за счет того, что вся группа довольно коллективный труд или коллективное дыхание чувствовалось в каждом кадре, каждую секунду во время съемки. Поэтому это помогло, это выручало. Как говорят создатели кино, съемки фильма им доставили истинное удовольствие. С небольшим бюджетом постановщики и актеры добились того, чтобы картина заняла достойное место в осетинской фильмографии. После презентации во Владикавказе фильм покажут в Цхинвале, затем в Москве, а также в Стамбуле к юбилею осетинской диаспоры в Турции. Залина Губурова, Елена Гаглоева, Михаил Безуглов, Осетия ТВ.